Франковск игра очень важна, меня беспокоит только одно в этой игре. Мы говорили о том, что для нашей команды нелегкие времена были ввиду, ввиду спада, там да, ввиду того, что игрок в лице Дерека Зимермана вышел. Это хорошая новость была, что игрок вышел после травмы и начал играть. Но тот темп, который мы Сначала выбрали или пошли по нему. Мы чуть-чуть сбились без него, и сейчас начинаем наверстывать. Беда в том, что меня это тревожит, в том, что буквально за последние два дня у нас как череда там Гарри Арвин с температурой слег. Он сегодня первый день пришел, но я его не держу дома. Там, да, он рвется, рвется, чтобы посмотреть, что команда играет, что как быть в курсе событий. Да. Рвется в бой, чуть-чуть сдержим, но опять же температура и плохое самочувствие дает знать. Микротравма есть у Гудриджа. Он сегодня не тренировался, вчера тренировался и в конце получил маленькую травму, которая сегодня ему не позволила тренироваться. И буквально вот за полчаса до до вашего прихода э, тренировался Дерек Зимерман. Насколько серьезно, будем, будем смотреть. Будет сейчас доктора мне рассказывать, что, что и как выглядит э, жаловаться. Ну, не, не люблю. И, но, конечно, ситуация для меня не очень хорошая, как для тренера. Тем более, очень важные игры, э, как для нас, так и для Гавера. В принципе, для каждой команды. Поэтому сейчас. Мы концентрируемся, все равно работаем в том режиме и в, с тем с той долей ответственности, которая есть, все остальные игроки. Смотрим уже по приезду в франкос Посмотрим, как, как нам. Я буду думать, и мои помощники, вместе примем решение, какую стратегию выбрать, то что мы, в принципе вариантов должно быть достаточно много. Так и так и так, поэтому. Но опять же ситуация не из лучших. Конечно, хорошо, когда ты подготовился, когда все в строю, все на ходу. Сейчас этого нет. Поэтому в срочном порядке нужно будет искать запасные варианты и что-то выдумывать, можно сказать так, на скорую руку. Это не есть хорошо для каждого тренера, но это жизнь, и нам нам нужно выходить из этой ситуации. Я беру всех, я беру всех. Лечение будет в полевых условиях, в автобусе, в гостинице. Поэтому, хотя, опять же, все будем отскакивать от того, что сейчас скажет доктора. Если скажет, что вариантов нет, тогда будем менять состав. Рассчитываем, конечно, на победу сейчас у нас такой был небольшой спад но ну, вроде нащупываем начинаем нащупывать свою игру с каждой игрой прибавляем лучше лучше играем рассчитываем только на победу думаю то есть ну а по поводу моей игры каждая игра разная не похожа одна на другую поэтому посмотрим конечно есть небольшое такое психологическое давление но начинаем мы из этой ямы вообще мне кажется выкарабкиваться думаю, что все будет нормально уже в игре с Гаверло. Есть такие микротравмы у людей, но я думаю, они не повлияют на исход игры. Кого в складе говорил, ты мог бы персонально выделить, там на кого ты извернул бы больше внимания? Э, на Тикса больше бы обратил внимание. Сейчас он в хорошей форме, и от Брайан Грин показывает хорошую игру последнее последнее время. То есть с Смонсон. Тобто не теряется, он постоянно, постійно стабільно показує хорошу Вот, В принципі, цих трьох человек я бы виділив. И поки ви були в Києві, якби у вас була можливість не тільки потренуватися, підготуватися, так ви брали участь у різних соціальних заходах, так як ти сприймаєш такі ось заходи, походи там до дітей, спілкування з ними. Я вважаю, що потрібно постійно этих дітей. Потому что у них никого нет. То есть кто, кто, если не мы, будет им помогать. Я считаю, это нужно постоянно делать при возможностях. Надеюсь, что мы будем чаще посещать такие мероприятия.